На улице жара, середина лета, а у нас кипит работа по тотальной, бескомпромиссной, капсульной шумовиброизоляции. Включили музыку погромче и вперед. Основное отличие от всех других видов шумоизоляции — это то, что снимаем торпедо, убираем печку, кондиционер и тщательно изолируем моторный отсек. Разборки и обработки шумовиброизоляционными материалами подвергаются абсолютно все элементы внутри кузова. Даже крыша, которую мы уже обработали и просто поставили на место, чтобы не мешалось. Только такой тщательный, кропотливый подход позволяет делать очень качественную шумку, которая дает реальный эффект и оправдывает свою высокую цену.